Всем привет, ребята! Короче, я купил черное мороженое, впервые в жизни буду его пробовать. Ребят, достал я это уже мороженое, оно реально черного цвета. Давайте я попробую и расскажу вам, какой он на вкус. Вкус как Кока-Кола. Очень вкусное мороженое, всем советую попробовать, если еще не пробовали. Но один минус, то что у вас губы будут черные. Ребят, у нас возле номера на стене, смотрите, какое чудо. То есть на лампочке. Там уже есть маленькие желторотики. Мама и папа прилетают их кормить, но пока что этих родителей нету, потому что они ищут еду. Ну, а я сам себя кормлю. В общем-то, ребят, пока мы плавали и развлекались, мой брат заплыл на глубину и нашел очень старое древнее колесо. Сейчас я вам это покажу. Ну что, ребят, вот и подходит мой отдых к концу. Мне отдых очень понравился. Конечно, я довольно-таки сильно соскучился до дома. Я очень скучаю за своими животными, за Беляшиком. Вы, кстати, видео про него уже, надеюсь, видели. Ну и вообще за родителями и всеми своими близкими и друзьями. Но мне в лагере очень сильно понравилось. Я бы хотел здесь остаться, но, увы, все.
Я здесь познакомился с очень многими друзьями, и надеюсь, мы продолжим переписываться в Инстаграме и не будем, так сказать, прощаться. Сегодня ночью мы будем жечь гигантский костер, а также я буду купаться в море. Кому понравился мой видеосборник о моем отдыхе в лагере Переможец, ставьте лайк, а также не забудьте подписаться на мой канал. Ну а сейчас мы будем жечь прощальный костер, а также будем купаться в море. Это просто круто. Это прощальный костер нашего лагеря. Мне очень понравилась вода и очень удивила. Я зашел, она была реально теплая.